Анастасия Строкина, детские стихи. Из цикла «Чудовищное чудовище» и другие. Про чудовищ, проживающих в Москве. Чудовищное чудовище. Чудовищное чудовище живет под огромным деревом, под самым тенистым деревом в лохматой сырой траве. Чудовищное чудовище, когтистое и клыкастое, большое оно и жирное, покрыто мехом и мхом. Муха пролетит, клац ее, белка пробежит, клац ее, червячок проползет, клац его, дрозд пропоет, клац его, начинаю новый абзац, оно клац, клац, клац. Чудовищное чудовище ночами что-то выискивает, ночами что-то высматривает, не спит оно по ночам. И уши у него грязные, и лапы его немытые, и сам он кругом нечесанный, клочья меха и мха. И еще он кошек ест, и еще он ест собак. И еще у нас сосед без ноги. Не просто так. Чудовищное чудовище, на весь Китай город известное, вместе с огромным деревом живет у нас во дворе. Оно такое чудовищное, такое совсем неприятное, что и никто не любит его, кроме только меня. Сова внутри. На Краснопрудной улице, в квартире номер 2, живет одна. Одна живет ушастая сова, расправит крылья и летит со стула на кровать. Попросит соли иногда в квартире номер 5, ведь иногда готовит суп из молодых мышей. И запах супа не унять все 8 этажей, ведь иногда все этажи сливаются в один. И нет ни стен, ни потолков, ни шума, ни витрин. Все потому, что иногда большой кирпичный дом идет в сокольники гулять, дышать осенним днем. Откроет дом свое окно и впустит поздний лист, синицу, желтое перо, с ней синичий свист, и запах дождевой земли, и первый снег, и луч. И будет в доме хвойный лес, и будет лес дремуч. Все потому, что иногда внутри живет сова, внутри тебя, внутри меня, в квартире номер 2. Ливень хочет общаться. Чернее черносливен, тоска вселилась в ливень. И он из дома вышел, в каретном топоточит и на цветном грохочет. Собрался лить до ночи, а может, кто услышит, поговорить захочет. Вот ты, прилежный школьник, бежим в припрыжку, что ли, а может, в цирк, тем более, что цирк недалеко. Вы, милая мамаша, давайте поболтаем, но только не о кашах и не о долгом кашле, а просто так, легко. Красивый господин, куда же вы? Ваш зонт выстрелил, как ружье. Бух! И раскрылся. Мне кажется, вы попали солнцу в самое сердце. Оранжево-красным сделалось небо. Не спешите, я хочу кое-чем поделиться. Или я вам неприятен? Или, может быть, противен? Ладно, ладно, затаился раздосадованный ливень. Я, пожалуй, помолчу, но потом, как отмочу... Только люди хмурят лица, отворачиваются. Дорогой школьник, промокни до самого ранца, побудь хулиганцем. Дорогая мамаша, отпустите заботы на половину минутки. В небе туча повисла, красивая, жутко. Дорогой человек, остановитесь, вдохните по пояс. Вас дождется зеленый с полосками поезд. Вы услышите, пожалуйста, тоскливого ливня. Обнимите, пожалуйста, сиротливого ливня. А не то он замочит наше лето, затопит, застудит. И тогда вообще никакого лета не будет.